Дорогие друзья, здравствуйте. Я Костерин Сергей, приветствую вас на своем канале. И сегодня очень важный разговор. Сегодня я вам скажу самую главную мысль, которую я хотел донести до всех вас. Сегодня речь пойдет о примирении с Богом. Мы в прошлый раз я рассказывал вам, что вот Бог создает нам разные обстоятельства в жизни. От самых легких, когда мы просто проблемы какие-то, мы постоянно решаем проблемы какие-то. Да? Вот нам дано такое тело, оно проблемное тело, оно хочет есть, пить, спать, и его надо обувать и одевать, оно болеет, и в конечном счете оно умирает. Да? Это проблемное тело нас постоянно заставляет решать эти проблемы. Но Бог смотрит на нас, и у него есть своя цель. Да? Что в какой-то момент мы от этих проблем должны, наверное, устать, должны понять, что что-то не то. Господи, а зачем мне такая жизнь? И мы начнем искать самого Господа. И в конечном счете, когда Бог не достигает своего результата, Он нам дает проблемы уже такие, которые мы уже просто решить никак не можем. Я уже рассказывал, это когда у вас на руках умирающий ребенок. Да? Это Бог Он нам дал. Вы поймите, давайте будем смотреть на все вещи прямо. Это дал вам Господь. Зачем? Он хочет через это вас вести в покаяние. Вы кричите: Господи, исцели моего ребенка, Бог молчит. Да. Господи, что не сделал, молчит. Почему? Почему Бог молчит? Он ждет главного. Он хочет получить от вас, именно от вас результат. Он исцелит вашего ребенка, но потом сначала вы сделаете то, что надо Богу. А что надо Богу? Примириться с ним. Вот что надо Богу. И для этого не надо куда-то идти, друзья. Для этого не надо каких-то специальных молитв, можете своими словами говорить. Скажите: Господи, дорогой Иисус, я прихожу к Тебе с покаянием. Господи, прости меня. Прости все мои дела, которые я там на небесах сотворил, и здесь на земле. Господи, отныне навсегда я посвящаю свою жизнь Тебе. Господи, я все понял. Я примиряюсь с Тобой, Господь. Я примиряюсь с Отцом Небесным. Я примиряюсь с Духом Святым. Господи, я примиряюсь с ангелом. Я у всех прошу прощения. Я был неправ. Я перед всем небом заявляю: Господи, я отрекаюсь от Люцифера, я отрекаюсь от дьявола, я отрекаюсь от всех его дел. И отныне и навсегда я теперь с Богом. Я теперь человек Божий. Я, Господь, посвящаю свою жизнь Тебе. Я прошу Тебя, Господи, прими меня в свои объятия. Защити меня, сохрани меня и веди меня дальше. Аминь. Вот смотрите, я сказал своими словами. Сколько я говорил? Я сколько говорил-то? Вот эту небольшую, назовем это молитву, да. Минута, можно 2, если не спеша, 2 минуты. Друзья, задумайтесь. Вот ради этих 2 минут была сотворена Вселенная. Ради этих минут была создана Земля. Мы здесь сейчас находимся ради этого покаяния. Ради этих 2 минут всего нам дается 70-80 лет жизни, чтобы мы только произнесли вот эти главные слова. Но это слова, Господь, друзья, непростые. Эти слова, которые Бог ждет от нас. И там, когда вы произнесете эти слова Богу, облегченно вздохнет Иисус и смахнет, так скажем, пот со своего лица, как хирург, который выполнил свою многотрудную задачу, и сердце пациента наконец-то опять забилось, и он вернулся в жизнь. Это наше духовное сердце заработало. И заликуют ангелы небесные, еще одна душа вернулась. И Отец Небесный бросится нам на шею в объятия, будет целовать нас, потому что еще один блудный сын вернулся в объятия Отца. Друзья, вы поймите Бога. Вы поймите, что вся наша жизнь вот именно для этого. Вся эта земля и все наши трудности, все наши беды, все наши переживания, все, что мы проходим на этой земле, только ради этого.
И Господь достигает этой цели зачастую очень тяжелыми методами. Я однажды спросил у Бога, я говорю: Господи, вот какой-нибудь там насильник убивает ребенка, а ты где в это время находишься? И мне Иисус сказал: я стою рядом, и на глазах моих слезы. Но я не могу вмешаться, потому что каким образом я приведу его родителей к покаянию? Они не хотят знать меня. И представляете, какие иногда Богу приходится допускать. Потому что, поймите, если Бог будет везде, как говорится, нам давать только, ну, у нас все будет хорошо, нигде не болит, нигде не колет, мы не придем никогда к Богу. От хорошей жизни, к сожалению, никто не возвращается. Если возьмете притчу там о блудном сыне, да, то когда блудный сын захотел к отцу? Когда уже со свиньями там начал есть рожки, да, уже готов был рожки есть, голодный там, и в хлеву живет, вот только тогда он прозрел. К сожалению, друзья, и мы такие же. Мы тоже пока не нахлебаемся, ну, полным ртом, пока не намучаемся, пока не взревемся все, мы, к сожалению, к Богу не идем. И Господь, конечно, знает это все. Вы меня спросите: ну а что потом? Вот, а я говорю, я вам скажу, а потом у вас начнется новая жизнь. Вот это водораздел вашей жизни. Поверьте мне, я много лет уже верующий. Ваша жизнь, вот с этими словами покаяния, ваша жизнь заканчивается. Если у вас, как бы скажем, к вам применялись такие методы реанимации, то есть Бог применял такие препараты сильнодействующие, то как только ваше духовное сердце забилось, то все, ваша судьба, как мы говорим, вот у меня судьба, она аннулируется. И Бог теперь пишет вам новую судьбу. Вам переписывается все. И в Библии много об этом сказано, что мы умерли для старой жизни и воскресаем для нового. Даже вот в самом крещении, если вы посмотрите, как крещение происходит, и вы увидите, это фактически символические такие, ну, это похороны, да, то есть ты заходишь там в воду, так скажем, ручки складываешь так, в такую очень характерную позу, и тебя так, как говорится, пастырь опускает, как будто хоронит, да, и ты когда встаешь из воды, ты встаешь для новой жизни, то есть можно сказать, ты умер для старой жизни, ты умер для греха, для дьявола, ты все это историю закрыл, и ты возвращаешься к новой жизни. Теперь Господь уже совсем все пойдет по-новому. Вот тогда, друзья, ваши проблемы начнут решаться. Вот тогда уже, друзья, ваши молитвы будут услышаны. Вот тогда уже без разницы, что там с вами. Вот без разницы, там вот на каком месте в жизненного пути заставалось покаяние, не имеет значения. Может, вас там уже приглашают родственников с вами прощаться, потому что вы уже умираете. Бог может решать все проблемы, да. Там уже сам Иисус, Он рассматривает вашу жизнь и принимает решение оставить нас, иначе Он вас оставляет. Я в своей практике очень много. У нас был случай, когда родственников пригласили уже прощаться с человеком, он умирал, там, все с ними проблема, рак легких, что-то было, там легкие закрывались уже, и ну, уже все, уже делать было нечего, там остался, как сказали, маленький пятачок, еще там работает, но уже вот он у вас уже умирает, да, и пошли уже все прощаться, но у него жена была, слава Господу, верующая, и она пригласила пастора, да, и ему просто вот умирающим предложили покаяться. Я этого человека хорошо знал. И вот он покаялся, попросил у Бога прощения, там его еще и исповедовали. И вот умирающий получил новые легкие. Да, вот это реальный случай в моей жизни, друзья. То, что я видел своими собственными глазами. То есть вы поймите, что Бог начинает совсем по-другому решать. И ваши там проблемы, они вдруг начнут решаться. Казалось бы, самые-самые невероятные. Казалось, ну, казалось, вот опять же я просто хочу сказать, реальные вещи вот в моей жизни было, когда мой двоюродный брат пришел и покаялся перед Господом, принял его, значит, как положено, там, принял его на крещение, значит,
стал членом церкви, а потом выяснилось, что он убийца. Потом выяснилось, что он убил нашего дядьку, и он был в бегах. И вот его, значит, наша доблестная милиция благополучно, значит, под белые рученьки поймала, и меня вызвали в милицию. Я зашел к нему, он, значит, сказал, что ему грозит большой срок. И он меня спросил, что делать. Я ему сказал, брату своему двоюродному, я говорю, молись. Ты молись, мы будем молиться, и увидишь, что будет делать Бог. Вы знаете, молился он, молилась церковь, молилась его жена, молилась его мать, молился я. Ну, вот я говорил, Господи, ну он виновен, я согласен, да. И перед кесарем он сейчас виноват, ему грозит большой тюремный срок. Я говорю, Господи, но он покаялся. И ты его омыл своей святой кровью, вот, которая текла по Голгофе, и ты снял с него все. И он перед тобой-то, Господь, уже не виновен. Я прошу тебя, Боже, ну как-то вступись за него. Я не знаю, что ты сделаешь, но вступись за него, пожалуйста. Он теперь пошел к новой жизни. Он новый человек. И вы знаете, через какое-то время, там совсем немного, может, недели-две прошло, приезжает прокурор, который ведет его дело, и меня опять вызывают в милицию, я шел как потерпевший, потому что дядька, да, и со мной разговаривал этот прокурор, и он мне сказал, вот вы не будете на своего брата ничего иметь, если я его отпущу. Вот вы знаете, всегда вот молишься Богу и так с надеждой, там не знаешь, как Бог ответит, но когда ты уже стоишь, реально слышишь ответы Божьи, то, конечно, это не знаешь, как даже счастье, там, что я говорю, я заснул, что ли, или что. Это мне прокурор говорит, что он хочет отпустить брата моего убийцу. И он мне говорит, прокурор, я хочу его отпустить на свободу. И вы знаете, я сам самолично забирал брата из тюрьмы. Он приехал обратно, начал свою жизнь. Его опять ловит наша доблестная милиция и говорит, откуда ты взялся? Мы только что тебя поймали, и, значит, и ты опять тут ходишь. Он говорит, меня освободили. Они говорят, этого не может быть. И когда они там, по компьютерам пробили, он освобожден. Это реальные вещи, друзья, я вам рассказываю. Я с Богом имею много лет, уже много времени общения. Я знаю, что я говорю вам серьезные вещи. Поэтому вот покаяние – это первый и самый важный шаг, который вам надлежит всем сделать в своей жизни. И, друзья, следующий ролик будет тоже очень интересный. Мы с вами поговорим уже о нашей бедной России. И можно ли Россию нашу, как говорится, скажем, вытащить из того бедственного положения, в котором она находится. Но это, друзья, будет следующий ролик. До встречи.